Всем привет! На улице жара, и я сегодня снова приехал на Клязьму половить жереха. После вчерашней вечерки, когда на этой точке мне попался неплохой жерех и была мощная поклевка с разгибом крючков, конечно же, у меня возникло резонное желание приехать на эту точку снова и попробовать кого-то поймать. Взял сегодня с собой жереховый комплект. Это Pontoon 21 Психоган, старая модификация. Моя старая добрая палочка с тестом до 10,5 грамм, на которую я уже много лет ловлю жереха. Катушка Stradic FL в размере 2500 и намотан шнурок 0,6 X-Cast Sunline. Стоит флюровый поводок из 0,28 флюра. Ну а из приманок небольшие воблеры, колебалки, кренки. Основной набор выглядит вот так. Первым местом, конечно, это Saurus T-Rex. Заказал себе, кстати, еще 3 штуки. Нашел все-таки в интернет-магазине. Последний забрал в 70 размере. Классный воблер. Офигенно ловит жереха. Второй год у меня уже. При этом, кстати, довольно-таки неплохо летает. При весе всего лишь в 3 грамма. И с учетом того, что он без системы дальнего заброса и выполнен просто из цельного куска вспененного пластика. А также другие приманки. Это Smith Punish, Трикорол, Тимон Джекл, Чирфулы. Хочу попробовать в этом году еще Церубита Джеркбейт. Очень меня нахвалили по жереху 50-й. Копия, опять же, на забыл, Foxy Minnow. Оригинал ловит хорошо. Посмотрим, как копия. Но, в принципе, что смотреть. У Витали вчера 2 жереха на него попались. Ну и также волкеры, пенсил, опять же, который особо уже нигде не найдешь. А если найдешь, то по заоблачным ценам. Ужгородские стики, ну и разные кренки, пилькеры. И также набор микроколебалок и вертушек. Атака была прямо под ногами. Но, видимо, пока он не активный, еще не вечер. Он бьет, но за быстро перемещающимся воблером он не хочет гоняться. Попробую, поставлю колебалку и проведу ее максимально медленно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, вот он вышел, схватил, прямо сзади пристроился. Но все-таки интерес он проявил к колебалке. Попробую поставить волкерок. Успел я до лодки кинуть струю, и он сразу взял. Ну, снова T-Rex. Решил я место поменять кардинально. Ну, давай, сдавайся уже. На море качка. Да, даже вот такой некрупный килошный сразу не сдается. Вот за это я его люблю. На лайтовой снасти. Тонкий шнур, тонкий флюр.
Уже вроде бы все, подводишь его, а он снова делает рывок. Ну да, такой кило с небольшим бьет. А до этого я тут шел, он вообще не бил, я просто кинул на обум. Вижу, струя сильная. И с первого заброса поклевка. Но вон там бьет еще один. Просто шел по реке, прокидывал. Есть! А вот еще один. Но это не такой бойкий. Хотя размер такой же. Но это какой-то послушный. Тихо, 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 тихо. О, 2 заброса, 2 жереха. Ну и больше не бьет. Походу поймал как раз того, который бил. Ну попробуем, просто покидаем. Первый попался без боя. Ну вот сильная струя и рыба активная. Поклевки сразу мощные. О, бьет ниже. Бьет ниже. О, хорошенький бьет. Покрупнее, чем эти. Так, ну туда надо как-то еще добросить или подлезть сзади дерева. Или подождать, когда он придет сюда. Да, третий не дается. Бьет, бьет, брать не хочет. Была поклевочка. Еще поклевочка была. А вот он гонится, гонится. Вот такой вот. Чуть больше ладошки. То ли голавлик, то ли жерешок. Кто-то гульнул. Голавль, похоже, да? Да, это похоже на головля. Один сегодня у меня сошел на крэнк. Еще одна струя. Тоже интересное место. Но не бьет пока что. Но он может не бить, а клевать. Да, и, кстати, поменял крючки на Терексе. И сходов больше нет. Все-таки с родными не особо. Ага, гоняет тут. Опа, был. Есть еще. Ай-яй-яй-яй, 2 раза. Но маленький. Грамм 200. Его даже было видно потом, как он побежал. Укололся. Но это не сход, это просто не засечка. Он просто не попал. Вернулся я на самую первую точку. Ну, пока боя нету. Ну, попробуем, покидаем. А, вот гоняет. Но маленький. Прошел всего лишь 1 день.
И пошел пух. Видимо, здесь будет бить ближе к закату. Но вчера прям здесь хорошо было. Пришел, сразу удары, подкинул, поймал. Потом забросов 5, наверное, сделал. Еще одна поклевка мощная с разгибом крючка. На следующем забросе еще одна поклевка. Но потом затихло тоже. Хотя можно было постоять, приманки поперебирать. Но хотелось другие места посмотреть. А сегодня вот пришел, считай, днем в 3 часа. Бой был, но на быструю проводку он не реагировал. Поставил колебалку, был выход с атакой. И вот там струя на кренк с первого заброса. Кто-то сошел, не знаю, походу головой. Но не было такой жары. Как раз после дождя приехал. Но сейчас пекло. И походу надо ждать. Ну, жара началась, конечно, конкретная. Приехал, было прохладно после дождя. Рыба гуляла. Но сейчас градусов 25, наверное, если не больше. Духота и полная тишина на реке. Сходил на заводь. Там встать негде. Народ с донками, с поплавками, на спиннинг тоже. Рыба тоже не гуляет, ни всплесков, ничего, только мелочь. В общем, похоже, надо ждать. И минимум, наверное, час. Ну что, попробуем на маленький углерок. Бэви Минноw. Бывает, выручает. Ничего себе. Паровоз. Обалдеть от него дыма. Такой шум. Во-во-во. Старый звук гудка. Ну, а я пока пробую на микроколебалке. Под кустики, в травку, за кишки. Может быть, голавлик, подъязок. Но главное, чтобы не щука. Мы ждем жереха. Пока тишина. Солнышко садится, и вроде как стало немножко попрохладнее. Ну, снова пришел на эту точку. 3-й заход. Но пока опять боя нет. И вот интересно, что с ним случается. Почему он перестает бить по всей реке. При этом в разные дни, в разное время. Бывает под самый закат. Бывает раньше. Бывает уже в темноте перестает. Обычно все-таки выходы какие-то. Не бьет, потом выход по всей реке. Потом тишина на какое-то время. А бывает, что прям вот бах, как отрезало. И никакой активности. Есть! А я говорю, никакой активности. Это хороший. Это хороший товарищ. Хотя нет, вроде такой же. Да. И опять за средний крючок, за нижний. Когда мощная поклевка, все время он берет за средний крючок. Но все-таки взял. Но вот он не бил, но попался. Да, замена тройников сыграла роль. Вот вчера была такая же мощная поклевка
на этом месте. И тройник у меня разогнулся. Хотя жерешок, может быть, был такой же небольшой. Но сегодня прям хорошо. Реализация 100%. Но не считая там всяких тычков, выходов, контактов. Надо было давно поменять крючки. А то сходы были. Хотя в прошлом году вроде все нормально было. Может быть, крючки устали. Все-таки в прошлом году ловил весь сезон на этот воблер. На зацепах сколько раз он у меня был. И вот совсем не бьет. Но при этом поклевка мощная. То есть стоит просто стоять и кидать. Не ждать удара. Ну тоже как бы не захлестывать в одно направление. Покидал туда пару раз, потом сюда. Все-таки он тут крутится на струе. Ага, вот гоняет, в принципе. Но это маленький. Ага, вот он, начал бить. Ага, вот под берегом. Вот начинается какая-то вот, я не знаю, вспышка. И он начинает массово гонять. Ну и вот опять он побил, и все. Опять затих. Ну и такой момент, связанный с поклевками хищника на воблера. Если поклевка мощная, что при ловле жереха, что при ловле головля, чаще всего рыба попадается за нижний крючок. Заходит он с разворота, похоже, бьет спереди или сбоку. Поклевка получается мощная, и рыба садится именно вот на этот крючок. Поэтому к этому крючку нужно максимальное внимание к остроте, к качеству, к надежности. Да, и, кстати, я ошибся, называя этот тройник средним. Он, по сути, нижний. Средний — это по аналогии с большими воблерами, где их 3. Да, похоже, что все. Ни поклевок, ни боя. Надо идти дальше. Прокинуть там еще пару точек. Ну и заканчивать. Завтра с утра новая рыбалка. Надо еще поспать, хотя бы немножко. Наконец-то освободилось это место. Все было занято донками. Ну и это будет на сегодня последняя точка. Сейчас прокидаю и буду собираться. Несмотря на достаточно низкую внешнюю активность жереха, сегодня мне удалось получить чуть меньше десятка поклевок и контактов с этой рыбой. Бонусов не было, но 3 вполне приятных жерешка порадовали своими резкими и сильными поклевками и неутомимой борьбой. По-прежнему остается много вопросов касаемо вспышек активности и полного затишья в поведении жереха в течение одного дня при ловле на реках такого формата, как Клязьма. А значит, в ближайшие дни снова отправлюсь ловить эту рыбу и пытаться понять принцип, связанный со временем, погодой и активностью жереха. Ну а на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться, оставлять лайки и комментарии. А я желаю вам удачных и продуктивных рыбалок и ни хвоста, ни чешуи. Всем пока!